Всем привет! Сегодня будем готовить разноцветный холодец. Это слоеный холодец по китайскому рецепту, и готовить его будем из свиных шкурок. Для этого нам нужно 450-500 грамм свиных шкурок зачистить, затем ошпарить кипятком. Потом нужно их промыть холодной водой, сложить в кастрюлю. Заливаем в кастрюлю 800 мл холодной воды. Также в кастрюлю нужно будет положить специи. Завернем их в марлю. Это 2 грамма имбиря, маленькая звездочка аниса и несколько горошин душистого перца. Сворачиваем марлю узелком и бросаем его в кастрюлю. Доводим бульон до кипения, снимаем пену и варим шкурки до готовности. У меня они варились в скороварке 40 минут. Мешочек со специями выбрасываем. Достаем шкурки из бульона, и их нужно будет смолоть на мясорубке. Добавляем 500 мл воды в бульон. Свиную кожицу перемалываем на мясорубке, а затем возвращаем ее в бульон и будем варить до тех пор, пока бульон не станет липким, примерно 20-30 минут. Бульон уже сварился, добавляем соль по вкусу. Содержимое кастрюли я перелью в удобную емкость. Затем сюда добавляем 1 чайную ложку вина или коньяка, которые являются консервантом. И через пресс выдавливаем 2 зубчика чеснока. Также можно немного еще подсолить по вкусу. Затем нарезаем 1 луковицу. Затем нам понадобятся грибы. Это могут быть любые грибы. У меня это шампиньоны. И очищаем 250 грамм шампиньонов. Нарезаем их. Затем на сковороду добавляем немного растительного масла и обжариваем сначала лук. И затем добавляем в лук грибы. Жарим их вместе с луком, добавляем немного соли и перца по вкусу. Жарим до готовности и затем снимаем со сковороды. Теперь разобьем 1 яйцо, немного его посолим и перемешаем. И будем жарить яичный блин. Выливаем на сковороду, обжариваем, как обычные тонкие блины, с 2 сторон. Можно сделать 2 яичных блина из 2 яиц. Теперь блин нарезаем соломкой. Для следующего слоя нам нужно либо листовой ярко-зеленый салат, это будет очень красивый слой, или китайскую капусту, но только нежные части нарезаем мелкими кусочками, и для цвета можно добавить немного зеленого лука. Нарезанные овощи ошпариваем подсоленным кипятком. 1 морковь натираем на терке. Можно натереть на мелкой терке, можно на терке для корейской моркови, или нарезаем тонкой соломкой, ошпариваем подсоленным кипятком. И на этом подготовка закончена. Можно собирать холодец. 1/5 бульона наливаем на дно удлиненной формы для кексов и убираем в морозильник на 10 минут. Бульон застыл, и начинаем чередовать слои. Первым слоем выкладываем морковь, заливаем 1/5 частью бульона,
и убираем на 10 минут в морозильник. Все застыло. Выкладываем слой соломки из яичного блина. И заливаем 1/5 частью бульона. Убираем на 10 минут в морозильник. Теперь у меня слой китайской капусты, 1/5 часть бульона, и последний раз на 10 минут ставим в морозильник. Выкладываем грибы, заливаем оставшимся бульоном, накрываем форму пищевой пленкой и ставим уже не в морозильник, а в холодильник на несколько часов, а лучше на всю ночь. И вот такой разноцветный холодец у нас получается. Теперь осталось нарезать его ломтиками, выложить на блюдо, и можно подавать. Такой слоеный холодец не только красиво смотрится на блюде, но и полезный, так как в нем много полезных ингредиентов. Всем рекомендую попробовать этот рецепт. Надеюсь, что вам понравится. Всем приятного аппетита! Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и до следующих видео. Пока!